Вас, вітаю, ви на каналі Рибацюга. Нарешті ми дочекались, наш коханий сіверський дінець. Осінь вже набирає оберти, вже все жовте, дерева жовтіють, листя сипеться повним ходом. Значить що, значить, час починати шукати щуку по таким водоймам, як наш любимий сіверський дінець. Ну що, погнали! на снимал вам красивых кадров, которые вы бачили перед этим моментом. Венец уже реально осенний. Сейчас выпью трошки кофейка, то что пока плыв замерз. с ну, 3,5 градуса тепла, да, как бы такое так себе увлечение плыти на моторе. Ну, в общем, как есть. Сейчас собираем снасти, ем кофе и будем сплавляться по течению. У нас с вами ждет дуже интересный сплав. Я надеюсь. Хотелось бы дуже, чтобы он был дуже интересный. Так что, кто подеда, подпывая кофеючек, всем смачного. Ну а мы тоже сейчас греемся и в бой. Захотелось мне начать рыбалку с такого с рапалы. Это супер шатрап 11. Такой вот карасик прикольненький. Тут мне глибоко не надо, он как раз зануривается не очень глибоко. Прям вообще не очень глибоко. А тут по натравкой то, что надо. Попробуем на него повпираться какое-то время. Если промовчить, то будемо, як всегда, експериментувати Ну що, всім приятного перегляду, а мені класної рибалки. Бултики, что тут выход. Но шнурочек, ну прям мелкий-мелкий. Она, она походу меня побачила. Где угу. моя? Ну, как бы уже. Ну, шнурочек, правда, прям дуже мелкий. Ну, уже интересно. Уже кто-то шевельнулся беля воблера. Может, стояла что-то поменьше, она, может, пигой жахнула. Ну, нам такая рыба, в принципе, это и не интересно. Нам же ж хочется кость покрупнее помордать и правильно с вами Зам... замочить. Так что пока упираемся в тюга. Гаврика. Я в него верю. Игра в него бомбезная. Как по щуке, так вообще космос. Ух! Бляха, а бачила? <laughs> Як она? И вы, ну, не крупно, но аж выпрыгнула с ним. Мадюка. В общем, ситуация ка Проплыл я уже дуже так таких жлачных мест классных. Прокидал рапалу, Покльовок не було, був один вихід, і одну щучку я просто побачив, я її спогнув. Поставив джерк, думаю, попробую поджеркувати. Тоже, от, багатенько вже з ним проплив. Оце була перша покльовка. Некрупний ну така десь пол кілошка вже. Так жадно випрыгнула за ним прям. Аж з води вилетіла, бідолага. Но если честно, рука тянется, вот чуечка что-то мне подсказывает, лист до другого воблера. Та да -мо, опять промазала. Дяк она так. Ух ты. Ха. Чуечка, чуечка. Ну, на все есть выходы, по крайней мере. Покле... на выходы, я поклевка на цей джерк. А ну. Доедать будешь. Интересно, просто интересно, та самая была или нет. Тому що та з ним аж випрыгнула, якби після такого вони не повторяють. Ну і ця вискочила, прикусила. Не хочуть більше повторяти. Есть щучка. Ух ты. Ух ты диву яка. Даванула. Есть щучка. Хорошая. Да нет, Димончик, такая. Полкилошка. Ще и крючок мне в ногу загородила. Ну, не в ногу, слава богу, а в штаны. Да, ты правильно изъясняйся, Тут страшно. Бачиш, Димон, поменял тільки шовоблер и сразу приветика. Понял? И на сколько грамм? На 500? Хоть? Да не, грамм 400, наверное, маленькая. Не, ну суть в том, что клюнула, понял? Ну суть да. в том, что... Клюв пошел. Ну что ж, друзья, вот она, первая наша сегодня сбыта манюнька щучка, такая вот она, крошечка, прям зовсім. Клюнула она у нас на 128 максквад. Сейчас я давайте, хотя ладно, потом красиво вам подсниму и шорсик запиляю, сниму. Как отпускать буду. Дивиться в чем прикол. Прокидал 4 воблера. Точнее, была поклевка на Вестина. Две поклевки. Не знаю, одна и та самая щука, но я думаю, что там просто их две стояло, скорее всего. Была поклевка на Рапалу была, моя ну, просто тут от а что я кидал, я их так по привычке иногда вешаю на бок. Короче, покидал канату, покидал ханси на 105, поклевок нема. Ну, я проплыл в такие прям интересные места, те, что, я знаю, что там как бы есть рыба и ну, должна быть, по крайней мере. И она уже как бы должна отзываться. Но, увы, как есть, так есть. Думаю, поставлю что нибудь поменьше. Проверенного убийцу щук аннигилятора. <laughs> и, пожалуйста, вот первая щука пайка Причем буквально, я не знаю, с третьего заброса я поменял ублер. Даже не снимал, просто поменял ублер. Начал кидать, по телефону там балакал с другом. И, пожалуйста, вот первая щучка в активе есть. Сейчас мы ее отпускаем. Ну и будем дальше упираться Вот так это время. Подивимся, что нам еще принесет. Ну а нет, будем дальше что-то менять, экспериментировать. Ага. Ну что ж, давай-то отпустим всю манюньку. Она на сегодня первая. Надеемся, что на последнее. Давай, бежи. Класс. Щучка на воле, ну, а мы продолжаем нашу интересную рыбалку. Есть. Так. Я кажу кинула, Ну, теперь ты иди сюда. Ну, вот там, пожалуйста. Нашел сегодняшнюю, Сегодняшнего фаворита в плане воблера. Макс Клад Ну, по крайней мере, пока что на данный момент Блин, прям линь прям решая. Щучкой мелкие. Но есть. Такая вот она. Тоже такая сама примерно. Может чуть. Да нет, это такая сама. Такая же сама. милочка щучка бежить до домка бачится на быстрячку под травушкой стояла давай фух и до дома в траву Ха -ха. классно Есть. О. Слушайте, у ну, нас уже щучка попроятнее такая. Ну, давай сюда. Вот там и Макс Квад. Так прыгать не надо. тоже хорошая щучка. Тоже хорошая щучка. Стоит в траве на быстряку чтобы вы понимали, там же, где я ту, и вот следующий, и через заброс еще одна, ниже по течению стоит. Так, тихо. Да все, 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 хорош ты, блядь. Опа. Есть такое дело. Вот это уже Нормальный зачетный щук. Побытый якийсь. Ух ты, как красуня. Итак, мужики. Наша третья. Наша третья щучка. Ну, это уже такая нормальная. Ну, сейчас зважим. Я думаю, Худенька, ну, худенькая, ну, длинная. кило 200, я думаю, здесь плюс-минус должно быть. Так, весы. По нулям килограмма. Самому интересно, промазал или нет. Ну, такая-то, да, так. кило плюс точно. Так. Кило 250. Кило 250 щучка. Пойдет. Поеду до дома. Так что. Такая. Хорошенько. мое вот это поворот Была поклевка но господи замотала капец Mm, да. А место такое было многообещающее. Ну ничего. Так и нам тоже в радость. Тихо, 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 маленько, тихо. Просто такое место, такая обратка мощная. Глубина, трава, коряга есть там. А живет там. Вот такие вот. Утю-путю. Давай тебе на счастье, на удачу и вперед до домку. была подача закрутила воблера блин ты что сюда же кидал сдалека не хотела клевать подплывать ближе пожалуйста он тоже шнурок какой стопудово шнурок а ну ням-ням хоче ням-ням. так, друзі, ну а я тим часом добрався до місця, де можна пообідати. Время вже 20 минут 12. как бы пора. Так, это отложим в сторонку. Провиант. Фу, друзья, пидив, настрои, о, сижу так, цедавлюсь на эту всю красоту, Дивіться. сейчас я вам покажу, вот так вот сижу, наблюдаю на эту всю красоту, и просто обалдею, все жалтенько, щучку пималы, сонечка света, правда ветер зараз-зараз неприятный, ну так. Це уже мелочи жизни окажут. Просто кайф. и отдыхаю. И вам mm -hmm. бажаю того самого. Дякую этому месту и тем людям, кто его сделал, что мы можем тут посадить поесть культурно, аккуратно и поехать дальше рыбачить. Так что погнали. была поклевка и я и прошляпал повторять наверное, наш конечно ты не будешь да естественно и моя ну такая щучка не погана была Итак, друзья. Что вы на суше. А это означает те, что рыбалка дошла до финала. Блин, хотелось бы еще порыбачить, если честно. Еще 2-3 годинки можно было вообще на прям порыбачить, но раздувся ветряка просто адский. Тут я сейчас за деревом за тишку, но вроде не так. На самой речке волна. Ветер еще против течения ветер. То есть раскинул. кинул маслаешь, ну, короче, рыбалка прям в тяжесть, я бы сказал, вы не в кайф. Ну, разведка получилась непогана, щучка начала уже озываться, хоть и не величка, но уже какая-то шевелешка есть по одинцу у нас. Крупная щуки я не бачу, вот то кило 200, вот эту мы, вот мы заберем, конечно, до домки. Одненьку, Ну а так що, хочется сказать. Ще пока рано, все равно. Травы дуже багато, Прям, ну ще прям реально багато травы. Она в траві, Всі поимки, я думаю, вы бачили с травы, грубо говоря. То есть, ну, таке. Будем ждать. Рыбачить, конечно, ездить будем. Но я думаю, самое интересное будет чуть попозже. Ну и что? Головне цей момент. Ну и все, до новых встреч. Пока.